Песня кота Леопольда. Как приятно не болеть в небо синее смотреть и ходить, бродить по улицам различным. Повтор с изменением окончания. Извините. Программирует нашу реальность о том, что будет все хорошо, что будет все в порядке, все будет отлично. Думайте о хорошем, делайте хорошее, поступайте хорошо, и все у нас будет в стране хорошо. Все большие молодцы, кто любит фортепиано и кота Леопольда. Научитесь сами играть эту хорошую песню и расскажите своим друзьям, как это делать. Всем же захочется сыграть такую песню. Чтобы играть эту песню сразу двумя руками, берете один палец левой руки и один палец правой руки. Ставите их на ноты, на клавиши с одинаковыми названиями. Играете всю песню, одновременно нажимая две ноты с одинаковыми названиями. Это вот так будет выглядеть. Ну, например, палец левой руки на ми и палец правой руки на ми на одинаковые ноты. И я играю все. Потом здесь соль диез, и здесь соль диез. Видите, одинаковые ноты. От. Здесь си и здесь си. Лично. Здесь нажала ля и здесь нажала ля. Можно играть три или четыре одинаковые ноты. Здесь ми, здесь ми, здесь ми, здесь ми. На любом месте можно хулиганить, где вам нравится. Все нормально, все в порядке, все отлично.